Всем привет, с вами Алла, и в этом видео покажу свои ручки, которыми делаю разметку. Конкретно эти ручки, которые вы видите сейчас на экране, это все ручки, исчезающие от утюга или от горячего. Также еще покажу ручки, которыми делаю разметку на коже. Все эти ручки я покупала в обычном канцелярском магазине. Конечно же, если вы придете в канцелярский магазин и будете с них требовать ручку, которая наносится на ткань и исчезает от утюга, скорее всего, они вас просто не поймут и скажут, что у них такой нет. Но вот они есть, они существуют, просто продавцы не обязаны знать, что ними можно еще пользоваться в шитье. Итак, перед вами 4 разных фирмы этих ручек, у всех практически похожи наконечники. Вот здесь тоже есть этот наконечник, он просто в цвет ручки. Итак, это обычная ручка, которая стирается с помощью вот этого наконечника. Итак, эта ручка на бумаге работает примерно вот так. Вы нарисовали, вам что-то не нравится, что-то не так, наконечником просто трете, и она убирается. Пожалуйста, не делайте так на ткани. На ткани, если вы будете стирать ее этим наконечником, вы испортите ткань. Пожалуйста, просто утюгом. Просто показываю вам для того, чтобы вы понимали, как эти ручки продаются в канцелярии, как обычная ручка, которую можно стереть. По поводу фирмы на ручки я никогда не заморачиваюсь. Вот прихожу, какие есть, такие беру. Вот смотрите, это фирма Акцент. И эта фирма Акцент. Они очень быстро заканчиваются при интенсивной работе с ними, поэтому их всегда беру. Вот какие есть, такие беру. Вот эта фирма, вот 3 буквы, получается, что вот написано Cool for School. Это аббревиатура. И вот эти 2 ручки, черная и синяя, это фирма Optima. И вот эта новая ручка Pilot или Pilot. Я ее купила вот буквально пару дней назад. Еще я ее, конечно, попробовала, но работает она так же, как и эти. Единственное, что цена у нее, у Пилота, в 3 раза дороже. Я ее, конечно же, использую, посмотрю. Если она заканчивается в 3 раза дольше, то есть смысл ее покупать. Если она заканчивается на уровне с этими остальными ручками, я не вижу смысла переплачивать. Итак, на практике я беру ручку, ну и делаю условно разметку. И когда мне нужно эту разметку смыть, я беру просто обычный утюг и просто прикладываю. Можно с паром, можно без. И вот здесь хорошо видно на белой, сейчас я вам покажу. Следы от этих ручек все же остаются, да? Они невидимые, но они есть, вот здесь хорошо видно. И есть такой момент, что эта ручка может проявиться на холоде. Я тестировала в холодильнике, в морозилке. На некоторых тканях она все же проявляется, видно, да? На некоторых нет. Но после стирки все это уходит. И, конечно же, если мы говорим о разметке для стежки, то есть это же все будет простегано. И даже если вы не постираете изделие, ну, это будет под стежкой. Пользоваться такими ручками или нет, решать только вам. Выбор всегда есть. Я раньше пользовалась вот такими фломастерами. Это уже у меня старенькие фломастеры, просто остались, показываю. Они бывают 2 видов, исчезающие от воздуха, то есть вы его нанесли, через какое-то время он сам исчезнет. Либо от воды. Те, что исчезают на воздухе, в чем их преимущество? Да, он сам исчезает, его не надо стирать, все классно. Но если вдруг, допустим, я нарисовала какой-то проект и не успела его закончить, я на утро просыпаюсь, а моей разметки нет, и это печально. Те фломастеры, которые исчезают от воды, они тоже хороши, но я не вижу, какая разница стирать мне с ручкой или с фломастером. Еще очень большой плюс ручек в том, что линия все-таки тоньше, нежели у фломастера. И поэтому, когда я открыла для себя эти ручки, теперь я выбираю только их. Итак, и следующие ручки у меня для кожи или эко-кожа. Опять же, обычные гелевые ручки, белый, золотой и серебристый цвет. Вот, пожалуйста, если важна фирма Unimax,
и Санти. Это не важно, фирма не имеет значения. Важен цвет. Белый, серый, золотой. Гелевая ручка. Все. Этими ручками я сделаю разметки и покажу вам. На эко-коже, вот у меня 3 цвета эко-кожи. И натуральную кожу, вот я тоже кусочек взяла, чтобы просто вам показать, как это работает. Итак, я беру белую ручку, рисую на коже, на эко-коже, ну вот на разных цветах. Далее серую. И золотую. Посмотрите, все 3 цвета прекрасно видны. При этом полотно наше не страдает. Это на натуральной. Полотно у нас не страдает, разметка нам видна. И она прекрасно убирается. Либо слегка влажной тряпочкой. Ну вот я взяла просто влажную салфетку. Убирается, ничего нигде не проявляется. И при этом все чистенько. Никакой разметки у нас нигде не видно. Как рисовали, как размечали, непонятно. Ну что же, я надеюсь, в этом видео я ответила на большинство задаваемых вопросов. Если вдруг что-то пропустила или у вас остались какие-то вопросы, я с радостью отвечу на них в комментариях под этим видео. Также любые вопросы можно задавать мне в мой инстаграм, ссылка также в описании под этим видео. Ну а на сегодня все, всем пока-пока!